Привет! Павел! А мы знакомы? Ну, я давно за тобой наблюдаю. Девушка, этот парень уже занят. Если хотите, заберите мой отель, только не убивайте. Хорошо, отпустите его. Папа! Павла? Павел? И вот я в золотом венке репетирую свадьбу с этой богиней красоты. Хороший расписатель. Думаю, позитивней. Может, ты свое счастье нашел? Видишь ли... У меня есть мечта, чтобы моя дочь была счастлива в браке и родила мне внучат. Добро пожаловать в Белграде. Эй, вещи мои верни! Даша? Привет. Ты объехала пол Европы, заехала в Белград и не позвонила. Почему? Как же тут круто, очень красиво. Я слышал, ты вышла замуж. А сфоткай, пожалуйста. Ну и как семейная жизнь? А ты уже женился? Нет. Сестра моя. Поцеловала она тебя не как сестра. В Сербии так принято. Эй, чао. Вот. Не могу. Всех колодец. Эвакуация хозяина. Она все ноги отдавила. Есть старая сербская поговорка: в ногах правды нет. Это русская поговорка. Международная.